Всем привет, ребята, с вами Айспро, и сегодня мы поиграем в Standoff 2. И я буду играть со своим другом Котик Пабло. И мы будем играть вместе. И мы выбирать, наверное, не знаю, что делать. Ну давай, наконец-то. Буду за спецназовцев, наверное. С кого находится, не знаю. Мне надо выиграть. В любом случае. Так. Ну ладно. Так. Хорошо. Ту-ту. Нет. Спрятался. Да? Террористов. О. Откуда пальцы? Блин, 1-0. Все, 1-1. Один. Так. 4 хп. Ну. 4-2. Мазиот. Сейчас нет. Не мазиот. О, блин. Снаружи. О, черт. Так. Нет. Это не твои. Это не мои.
Что там стоит? Эй, котик. Ты где? Ой. Ой. Где он? Нет. Ты меня видеть. Я тебя не видеть. Чё? Это что? Меня... Чё? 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 О, щит. Мне прицел-то нет. Ки-ки-ки. Так, пошли. Вали. Хопа. Ух ты ж. Чё? 12. Солнце. Хап. Как он меня сорвать будет? Ждать. Сказать. Так. Иду. Чё? Жарко тебе? Не холодно. Блин, а? Оп. Так. Иди-ка сюда. Ах ты ж. Так. Где ты? Сводим. Будешь у меня такой аквариум. О, страх. Ты выиграл. Да почему? Кстати, лайки ставьте. Лайки. Так. Блин, хочу. Почему? Иди сюда. О, блин, хопа. Все. С тобой распрям. Нет. Так. Ну, наконец-то.
Че, забоялся меня? Так. Угу. Так. Опа. Красиво зашло. И так. Выигрыш. Выигрыш. Я могу тоже взять. Всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока.